Пошло. Всем привет! Сегодня я хочу рассказать в своем видео, как с помощью ваты, вазелина делать растопку для костра. Для этого мы берем небольшой кусочек ваты, берем вазелин. Этот вазелин мы выдавливаем на вату. То есть вазелина должно быть нормальное количество такое, для того, чтобы он пропитал эту вату. Вот видите? Не знаю, видно, не видно. Попробуем. То есть после этого это все вместе замешивается. Очень обильно так. Сейчас возьмем кусочек простой сухой ваты, для того, чтобы с ее помощью начать гореть. Заодно и пальцы вытереть. Все это складывается в кучу вместе. Берем наше огниво китайское. Вуаля! Сначала сгорает просто вата, которая была не пропитана вазелином. Она служит стартером для того, чтобы загорелась вата, которая пропитана вазелином. В чем преимущество? Это можно заменить простое сухое горючее. То есть сухое горючее довольно много весит, а простая вата и вазелин не весит почти ничего. И при этом вата, пропитанная вазелином, будет гореть у вас там, от 3 до 5 минут. В зависимости от того, какой она будет формы, как она будет у вас, насколько хорошо будет пропитана вазелином. И вот, как вы видите, то есть вата до сих пор еще горит. То есть я думаю, еще где-то на минуту горения ее хватит. При этом для того, чтобы вам ходить в поход, вам можно взять любую баночку из-под каких-нибудь аскорбинок, эти аскорбинки выкинуть и туда накрутить этих шариков с вазелином. Вы сэкономите свой вес, и это будет такое же самое замена сухому топливу. Вот, пожалуйста, с помощью этого видео мы развели микрокостер. Спасибо за ваше внимание. До свидания.